Какая песня идеально описывает неразделенную любовь? Ну, не знаю, это очень сложный вопрос. Здравствуйте. Здравствуйте. Салуки, у него последний трек, один из последних, может быть, даже год ему, может быть, 2. «Огней» вроде, да, называется? Огней? Да, у него очень крутой клип, особенно концовка. Ну, топчик. Салуки сам по себе может трогать за сердечко людей. Да. Я просто сам пишу музыку, и вот Окей. я вкладываю какие-то мысли, но у меня там не про любовь, а про, возможно, тревогу. А ты какую музыку пишешь? В каком жанре? По-разному. Электронная, какой-нибудь, ну да, электронная, там, танцевальная. Как тебя можно найти? Саванна Ван. Я могу показать, Можешь да. показать? Дадим подписчикам на оценку. Да, спасибо большое.